Итак, привет еще раз, дорогие мои друзья. С вами Ольга Григеня, я из Ирландии вещаю, я здесь живу. У нас наступает месяц октябрь. По китайскому календарю он наступает с 8 октября по 7 ноября. Вот эти 2 дня, 8 октября и 7 ноября, они плюс-минус могут войти у вас как в один месяц, так и в другой. Это сейчас в данном случае не принципиально, потому что это не день рождения. День рождения нужен точный календарь, потому что этот месяц, то есть энергия меняется не в там 12:00 или там, да, она меняется часто и в 4 дня, и в 3 ночи, ну, то есть это только календарь вам скажет. 8 октября и 7 ноября, вот этот период, он, сейчас мы о нем будем говорить, он самый напряженный во многих отношениях. Я вчера много про это говорила, но то, что сейчас я вам скажу, это касается того, что энергии здесь будут удвоенные. Это называется фуинь. То есть систему я сейчас беру летящие звезды, она самая простая для понимания и для внедрения. И даже если вы ничего не знаете про это, никогда не слышали, там верите, не верите, это вообще не имеет значения. Вы можете вообще ни во что не верить. Но то, что это сработает, это наверняка. То есть потом не обижайтесь, почему, да от чего я вас предупредила. Так вот, двойное увеличение энергии. Такое бывает 1 раз в году. А всегда по-разному. Вот в прошлом году такой месяц был декабрь. То есть, когда те же самые звезды наложились год и месяц. И получилось двойной эффект. То есть, это может быть как в 2 раза, но не в 2 раза. Это как в химии. Знаете, это 1 + 1 не 2 раза будет больше. Годовая плюс-минус. Это может и в 10 раз, и в 100 раз сработать. Понимаете? Потому что еще наложится там еще куча всего. То есть, если вы подготовлены и с вами все окей, и вы в порядке, то это у вас может сработать во много раз лучше. И быть просто, ну, я вам скажу про хорошие вещи тоже. Но плохих вещей больше. На следующий месяц плохих вещей больше. И они разносторонние. Когда, это знаете, когда накапливается, это эффект аккумулятивный. Опять я это слово не выговорю. То есть, когда здесь немножко, тут немножко, там немножко, и сработало все огромным фейерверком. Как хорошим, но больше всего плохим. Вот, поэтому плюс земная эта энергия, она ничего никогда хорошего не дает в таком количестве. Так что вчерашнее послушайте, что там. Значит, и вот, значит, я подумала, что как раз месяц Хэллоуина, то есть когда мы все жгем много свечей, зажигаем уже огни в своих домах, зажигаем камины, зажигаем печки, зажигаем, что там у вас есть всякие буржуйки, и топимся. Плюс больше готовим, соответственно, если у вас эти, особенно плиты еще с огнем, то это в большей степени, как бы, опять же, провоцирует, относится к элементу огня. То есть, как бы эти, скажем, индукционные все плиты, ну, да, мы все равно не можем их отнести к какой-то другой стихии. Это все равно элемент огня, но это уже не в такой степени, серьезно, не в такой степени. Мы можем считать это и так, да, и нашим, и вашим, как нам выгоднее, знаете, как нам выгоднее, как тому бухгалтеру. Так мы и считаем это по элементам. Но если у вас огненные эти плиты, например, с огнем, то это тоже. Значит, мы больше готовим, и поэтому я решила сделать это видео, чтобы вас предостеречь. Вы прямо возьмете ручки, бумаги, и несмотря на то, что, еще раз повторю, знаете вы, не знаете, слышали, не слышали. Раз вы на этой странице, раз вы меня знаете и пришли, значит, вы понимаете, что эта информация есть. Знаете, как в законе, если вы не знали, с одной стороны, то вас могло пронести. Но когда вы уже узнали и сделали, то вас уже не пронесет. Так что, если вы уже пришли,
и не выполните, то вас уже не пронесет. Вот это в прямом смысле. Так и будет. Итак, сейчас я переверну вот эту камеру вот так и буду прямо рисовать на бумажке все зоны. Будет речь идти о сторонах света. Надеюсь, вы знаете, где вы живете. То есть, где у вас в вашем доме находится север. Минимально вы должны знать, где у вас север, где у вас юг, восток и запад. Все остальное вы промежуточное дочертите. Значит, правильно это сделать нужно, измеряя ваш дом. То есть на глаз, конечно, вы можете определить, но я вам скажу точно 100%, 200%, 500%, что вы на глаз нарисуете криво. Вы никогда не узнаете на самом деле, какая комната, какой объект у вас в какой зоне находится. Никогда. Вам кажется, что он у вас там, например, а-ля на севере, а это уже никакой не север, это может быть и северо-запад, и северо-восток. Вот, как минимум, да? 3 этих варианта. Как получить это видео? Оно есть на... Как нужно измерить свой дом. То есть вам нужно... В любом случае, вам нужно направление вашего дома, но это уже для более такого серьезного анализа вашей квартиры, это тоже все вам обязательно понадобится, но на сегодняшний момент сейчас вам нужно знать, что в доме у вас находится в каком месте. От этого будет зависеть, где именно в вашем доме вы сможете что-то поджигать. Свечи, камины, огни, печки, да, ну, готовить, если у вас там кухня, то, ну, вы будете готовить, но, скажем, вы можете готовить меньше, так как я сейчас готовлю в этом году, потому что у меня тоже это не в хорошем месте. Вот. И я вас уверяю, что как только я перестала жечь камин на своем севере, то жизнь намного улучшилась. Вот, это сейчас просто примите как бы как данность, ничего доказывать я сейчас не собираюсь. Итак, переворачиваем, подождите. Видно вот этот квадратик. Здесь по-китайски, то есть по-фэншуйски написано у нас север внизу, юг наверху, соответственно. Так что не пытайтесь понять сейчас. Просто, вот, знаете, поверьте, просто пишите, и все, что я вам скажу. Я скажу, вот здесь нельзя, вот здесь нельзя. Все, больше не пытайтесь понять. Потом будете понимать и анализировать. Сейчас просто запишите и выполните. И все. И будет вам счастье в прямом смысле этого слова. Если начнете экспериментировать, то тогда пеняйте просто на себя. Потому что значит вдвойне? Вдвойне это когда энергии той же самой цифры, той же самой звезды. Эти цифры это звезды определенные. И они каждый год, каждый месяц они выстраиваются в своем порядке. Вот. И это в данном случае у нас этого года разметка. Вот она была у меня с самого начала, да, когда я вам показывала. Вот тут мы даже делали активацию очень важную, но это можно было делать в начале года. Итак, значит, юг, север, запад, восток, северо-восток, северо-запад, юго-запад, юго-восток. Так должен выглядеть ваш дом. То есть ваше понимание в вашей голове должно быть понятное, где у вас что находится. Даже если вы этим не занимаетесь серьезно, но если вы начнете хоть чуть-чуть прикладывать усилия в этом направлении, я вас сразу же улучшится и станет намного-намного веселее. Это однозначно. Этот год у нас самые страшные зоны, которых нужно избегать, в которых нельзя спать. Это юго-восток, в том числе сюда нельзя ехать никуда. В прошлом году, например, это был у нас Восток, и на Востоке вы помните, что произошло в прошлом году, в 2020. В этом году у нас юго-восток. И туда не нужно ехать, не нужно путешествовать, а тем более в месяце октябре забудьте. Вот вы смотрите на карту, вы хотите куда-то ехать, даже если это маленькая поездка куда-то. Вы смотрите, что она у вас находится вот так вот, ваша здесь, например,
Ну, потому что по карте это будет вот так, на глобусе, если вы возьмете, да, или на карте, на мэпе. У вас север ведь вверху, юг здесь. То есть вот сюда, ваше вот тут вы находитесь, живете, то вот сюда вы делаете вот так, юго-восток, и вы видите, что сюда вам нельзя ни под каким предлогом ехать. Нельзя, запрещено. Запрещено, запрет сюда ехать, двигаться, понятно? Это весь год сюда запрещено ехать. И вы даже еще не понимаете, кто-то там был, а я там был, вот со мной ничего не случилось. Ты подожди, ты же не знаешь, что с тобой еще случится. Еще ни год не закончился, ничего. Так вот, по степени, буду вам называть по степени тяжести. То есть первый номер, это будет самый страшный, в котором ни в коем случае нельзя зажигать свечи, камины, любые огневые какие-то вещи. Ни в коем случае. Итак, первый номер – это юго-восточный сектор. Вот здесь это пятерка звезда, звезда императора. Что она обозначает, я буду говорить и говорю уже много-много сказала всего, когда мы говорим о числе Гуа. Также это здесь люди, которые родились 4 Гуа, Гуа 4. Вот эти люди сюда относятся в этом году. Вот, значит, вам тем более в этом месяце, в октябре, в этом месте дома запрет вообще, запрещено. Вот у меня здесь кухня. Я здесь меньше готовлю в этом году. Хоть у меня там ни газ, ни... Почему огонь особенно? Ну, потому что пятерка – это звезда Земли, земляная звезда, земная. А Землю у нас поддерживает, подбадривает, еще сильнее увеличивает, еще больше делает ее сильнее огонь. Из-за этого мы не можем этого делать. Мы здесь делали вот в начале года, вы видите, у меня такой черный квадрат. Здесь была такая важная очень активация на весь год. Мы сюда ложили слиток золота, ну, у кого был, слиток серебра, у кого был. Ну, у кого не было, кубки какие-то серебряные, какие-то вазы большие серебряные. Гири можно было положить, я говорила, железные. Эти металлические, которые одеваются на штангу, да, как она называется, которую поднимают. Вот, то есть мы здесь сделали такую сильную активацию, нейтрализовали эту пятерку. Но вы, если ее не сделали, то уже мы проехали. Значит, то есть здесь нельзя сегодня в этом году было жить, как бы спать нежелательно, и нежелательно иметь входную дверь, конечно же. Вот, но если нет, ну, это уже отдельные рекомендации. Там я вам показывала видео, как сложились заборы. У меня вот так у меня заборы были. Это у меня выход в огород как раз сюда. И вот так у меня таким углом, есть видео это на странице, вот под таким углом градус идет. То есть там тут соседский, и еще следующего дома соседский. Сложились заборы все вот под таким градусом. Есть это видео. То есть эта же информация, которую я вам сейчас говорю, она касается как внутренней части дома, внутри, но и за окном. То есть когда мы здесь вот, просто даже не подумавши, зажгли мангал, почему я вам сказала, не мангалы, не шашлыки, не какие-то там костерки, да, за домом, это то же самое. Вы точно так же активируете эту часть дома. У вас здесь не должно быть никаких, ничего такого, которое будет еще больше усиливать эту пятерку. Понятно? Вот, сейчас мы сегодня говорим только об огне. Я не буду сейчас, в одну кучу сбивать все вместе. То есть слово активация, она, да, подходит к этой зоне в любом варианте. Никаких здесь ни фонтанчиков, ни шманчиков, ничего делать. Но сегодня я буду говорить только об огне и о свечах, потому что у кого-то здесь может быть камин. Забудьте про то, что у вас есть камин. Понятно? Забудьте про него. Ни в коем случае не зажигайте здесь свечи. Никакие буржуйки. Ничего. Но если это кухня, ну что делать? Надо готовить. Но
Делайте это в режиме, знаете, в таком, в очень скромненьком. То есть найдите другой путь. Избавьте себя от пребывания здесь и тем более от активации огнем этой зоны. Значит, это первое по сложности, по страху, да, по страшности, по страшному как бы стечению плохих обстоятельств, зон, где вы, активируя, привлечете к себе все, что вы даже не подозревали и не ожидали, естественно. Поэтому просто я вас прошу, забудьте про эту часть дома в октябре. Это первая по страху, да, у нас. Вторая по страшности, по силе страха. Зона – это север. Так, вот я вам сказала, что у нас здесь камин. То есть он у нас всегда здесь. И на севере камин, он всегда плохо. Это никогда не будет хорошо и правильно. Нельзя, чтобы камин был на севере и чтобы вы там его жгли. То есть это уже сразу запрет. Но когда сейчас мы это забываем, сейчас мы берем только конкретный месяц и конкретный год и ситуацию, которая происходит сейчас. То есть в этом году здесь вот эта звезда-двоечка, она тоже земная. Поэтому ее точно так же огонь усиливает. Звезда-двоечка у нас считается вторая по сложности после звезды-пятерки, по силе, ну, как бы вредительства, да, можно так сказать, вреда, который она оказывает людям. Она также и бывает хорошая, когда я вам говорю в других видео, что надо делать с ней, да, как их использовать, я там совсем в другом аспекте говорю. Я вам говорю, как их использовать, как выжать из них максимум. Но это о другом. Сейчас я говорю вам о том, чтобы вы ни в коем случае в этом месте не зажигали свечи, не устраивали никаких ритуалов, не зажигали ни в коем случае камины. Это очень сложно, я знаю, потому что у нас здесь камин. Вот. Но, тем не менее, лучше сделать так, чем усилить эту звезду. Эта звезда считается звездой болезни. Вот. Если вы профессиональный медик, то это, в принципе, ваша звезда. Да? Если вы человек, который... Вот это единственное, если я вам сейчас скажу, да, человек, который, ну, например, там хочет какой-то сделать прорыв в медицине вообще невероятный, да, какой-нибудь такой, что-то, ноу-хау какое-то открыть. Это единственный, наверное, вариант, когда можно рискнуть. Но это рискнуть слово сейчас в данном контексте, да, в таком бытовом уровне, которым я рассказываю вам, всем людям, которые, может, даже вообще не знают, о чем это. Это здесь, ну, не об этом. То есть слово «рискнуть» подходит только людям, хорошо понимающим и знающим, чем рискнуть, как рискнуть, что за этим стоит и так далее. И вот в прогнозах по ГУА я рассказываю как раз, чем можно рискнуть, когда можно рискнуть, зачем можно рискнуть. Да? Сегодня в этом видео, в октябре, не зажигать свечи ни в коем случае, ни под каким предлогом, ни в коем случае никакие камины не зажигать здесь. Второй номер, север. Запомните его и запишите. Здесь всегда, весь год нельзя это делать. Нельзя. Но в октябре это нельзя, оно удваивается и... Я вам уже сказала, утраивается, удесятеряется. Поэтому запрет сюда, так? Это второе по величине плохое, что там, где ни в коем случае нельзя жечь свечи, камины и так далее, так? Дальше третий по важности, как бы, разрушения. Я бы назвала, наверное... Ну, неважно, семерку, тройку, тут все равно в данном случае. Семерку, наверное. Вот. То есть место северо-запад. Северо-запад. Так. Выделите его тоже. То есть, вот смотрите, если вы
приблизительно, точно не знаете своих градусов, то приблизительно вы куда-то сюда попадете. То есть в вашем доме все равно это будет большая часть какого-то, ну, плюс видите как, это же разметка у нас вот так квадратиками. Когда мы рисуем дом, вы увидите в этом видео, мы не так делаем разметку, мы делаем разметку от центра. Так, вы становитесь в центр, вы берете простой хотя бы компас, так. Если у вас 2 человека, например, то вы вот в центре берете нить большую, да, и второй человек у вас, например, тянет эту нить на юг, допустим, и вы делаете здесь заметку на стене. Дальше этот второй человек берет эту нить, вы ее держите здесь в центре дома, и он тянет ее на север. То есть вы таким образом на стенах рисуете вот эти пометки, так? Ну, если не можете нарисовать на плане сразу, потому что я рисую на плане. Но вы можете просто нарисовать в реальности это. И понять, где у вас заканчивается. И дальше вы это... Потому что это вот так делится. Это так делится. Это не так, да? А потом еще вам нужен эти промежуточные зоны. Вот. Поэтому это не так выглядит в жизни, в вашем доме. Этот пирожок, мы его называем, в этот пирожок может войти здесь то, что вы даже не догадываетесь, понимаете, входит. Вот. Идеально, конечно, чтобы в этих зонах у вас был туалет, например. Тогда вы точно там никаких свечей жечь не будете. Это просто было бы спасение. Значит так, юго-восток, пометьте. Пометьте, юго-восток первый номер, север второй номер, северо-запад третий номер. Это все со словом нет, ни в коем случае, нет, ни в коем случае. Юго-запад, юго-запад, то же самое, ни в коем случае. Что остается? Значит, остается 2, 3. Центр мы не берем, вообще исключаем из этой истории. И из вот этих вот 4 мест, где вроде бы можно было бы, я бы убрала именно для этой цели, которую я сейчас говорю, жечь свечи и жечь костры. Я бы убрала восток, все равно. Хоть это не является слишком плохим местом, слишком плохой звездой не является, но удвоенная, она, опять же, не для непрофессионалов, она может принести, эта звезда, много, непонятностей, непонятных вещей, скажем так. Вот, но огонь, он в любом случае убивает эту звезду, поэтому нельзя, слова нет тоже, да? У нас 1, 2, 3 место, 4 место, 5 место восток. Вот на 5 номере идет. 5 номером идет по негативу, да, 5 номером по негативу восток, так, и 6 номером по негативу юг. Почему? Потому что звезда единица воды, и опять же здесь огонь неуместен. То есть здесь можно активировать другими вещами, но не жечь здесь свечи, опять же, на юге. Так, и теперь остаются 2 зоны, где вы можете жечь свечи. Можете и должны, и на здоровье. Вот, и, как говорится, и флаг вам в руки, и действительно вы очень много можете просто добиться в таком случае от того месяца. Это Запад. Пишите, супер. 10 плюсов. Запад, так? И это северо-восток. Но вот этот вот сектор северо-восток с 9, здесь будет, значит, еще плюс 9, так, 2 девятки. Я тоже не рекомендую вам его использовать, если вы не какой-то мега вообще монстр вообще, в смысле, я не знаю, в смысле чего. Во-первых, в смысле денег.
в смысле продвижения, в смысле, ну, в смысле маркетинга, в смысле каких-то, ну, вообще круто. То есть, если вы не мега крутой человек, я вам не рекомендую также здесь жечь эти вещи, свечи, камины и так далее. Северо-восток. Вы можете, но я по Гуа буду говорить, что за этим может стоять. То есть вы можете, но вы тогда как бы не плачьте, что от вас потребуют того, что, ну, того, что вы, возможно, не можете дать никому, понимаете? То есть тут немножко такая обратка. Это не запрет. Еще раз, смотрите. Юг и северо-восток – это не запрет. Вы можете здесь что-то когда-то зажечь, включить свечечку, посидеть немножко, да, помедитировать со свечечкой, если вдруг у вас там, ну, правда, гостиная или, ну, даже, например, камин. Вот, вы можете. Это здесь нет запрета на вот таких просто 1000%, как я вам сказала. Вот север, юго-восток, север, северо-запад и юго-запад. Здесь просто запрет. Вот здесь нет запрета, но тоже не увлекайтесь. Не увлекайтесь чуть-чуть. Вот где вы можете по полной просто вот оторваться, это запад. Здесь вы можете сжечь камин, костры, да, за домом. То есть вот с этой стороны, вот здесь, например, ваша стена дома, вот здесь за домом вы можете жечь костры, костер, да, или вот огород у вас тут подальше. То есть по этой же линии, например, у вас вот здесь вот идет огород, вот здесь запад, да, запад, и вот тут вот вы выходите, например, в огород. И вот где-то там по этой линии, вот тут вот, вы нормально можете жечь костер и делать барбекю, понятно? С удовольствием, с большим. И делайте это чем чаще, тем лучше. Это будет все окей, супер будет. Вот. Но если у вас вот здесь огород, да, или вот так как-нибудь, ну, ваш дом, то есть, например, вот так вот он перевернут. Не так, как у меня сейчас юго-восток, да, вот так, допустим, юго-восток. Вот тут у вас огород. То вот нигде, вот поэтому, вот в этой окружности, нигде здесь ни в коем случае не жечь никакие барбекю. Понятно, что это значит? И также с севером. Нигде здесь вот на своем этом периметре этого огорода не сжечь никаких барбекю, ничего здесь не поджигать. И костров не делать. Вот это я хотела вам обязательно сегодня сказать, потому что если есть вопросы, пишите, я вижу и отвечу. Так, сейчас я переключусь. Если вспомню что-то, тогда смогу. Еще раз напоминаю, значит, что это было? Это была просто запрет на то, в каких местах дома в октябре, в который входит у нас и Хэллоуин в том числе, День всех святых, да, потому что у нас октябрь по китайскому календарю до 7 ноября, сами 7 ноября и 8 октября они могут войти, могут не войти, вы это очень хорошо увидите. То есть вы вот на всех процессах, я вам хочу сказать, увидите сразу, что вот раз энергия изменилась, так как она изменится на земляную энергию, это будет ясно по упертости, по твердолобости, по непробиваемости, по отсутствию гибкости, по спору. Вот это будет сразу понятно. По каким-то принятым решениям, которым нет отмены и не может быть, вы сразу поймете разницу. Да? Вот вы сегодня живете, вы с кем-то договорились, например, о чем-то вроде бы как-то, да, например, а завтра пришла, это уже новый этот месяц вот земляной собаки, и все. И вы уже больше не можете. Вот, то есть этот человек уперся рогом, да, что называется, и он стоит как гора. Потому что это скала. Это символ скалы, горы неподвижной. То есть вся энергия неподвижна.
С одной стороны, если вам нужно что-то доказать, и как бы вы правы на 1000000%, и точно знаете, что вы не проиграете, то да, тогда вам это поможет быть непробиваемым и неубиваемым. Но, в принципе, таких случаев мало, потому что бескомпромиссные какие-то решения, они очень мало кого поддерживают. Вот так, мои дорогие. Значит, по-моему, я сказала вам все. Позже я поставлю эту ссылку, как мерить дом. Почему? Потому что вам нужно знать необходимо. Потому что в более таких... Потом я вам буду все равно касаться где-то даже таким, это не профессиональным языком, я вам сейчас рассказываю, понимаете? Для этого не нужно изучать материал. Для этого нужно просто это сделать. Вот просто поверить и это сделать. Все. Или не сделать, наоборот, да. То есть, если я говорю не жечь, значит не жечь в том месте. Не надо играться, испытывать судьбу. А что будет, если? Не испытывайте эту судьбу. Знаете, когда я была страховым, ну, я не была страховым агентом, я была финансовым консультантом в страховании жизни. Я работала на Авиву в начале, вот, потом я работала на другие компании как брокер. Это было с 2003 года, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ну, примерно до 10 года. Вот. Это все происходило. Я была руководителем группы, то есть тренировала своих других консультантов и так далее. То есть я работала на крупные компании. Это было в Вильнюсе. И вот, знаете, был такой, ну, как бы черный юмор, знаете, есть всегда у медиков и есть у страховиков такой черный юмор всегда. И вот мы, когда прощались от клиента, я уже уходила, он подписали полис уже, все. И, например, клиент мне говорит, ну, посмотрим, значит, какая ваша компания, надежная или ненадежная. На что я ему всегда говорила, ну, ему или там семье, всегда семья, потому что я работаю, ну, это, в общем-то, семейные вещи такие, то есть там у меня собирались и мама, и папа, и бабушки, дети, собаки, кошки, все вместе, и мы этот полис, значит, собирали по частям. Вот. И я говорила, знаете, давайте, чтобы мы не посмотрели, чтобы лучше мы не смогли посмотреть, как эта компания сработает или не сработает. Ну, то есть поняли, да, что чтобы посмотреть, нужен страховой полис, то есть, да, конкретно смерть. Тогда мы и увидим, хорошая эта компания или плохая. Поэтому мы не будем ждать проверки, чтобы проверить, работают эти техники или не работают, окей? Просто поверьте, мне сейчас все равно вообще, в принципе, да, вот так, если взять, будете вы меня слушать или нет, потому что, ну, как бы я лично вас всех здесь не знаю. Люди, с которыми я работаю один на один, конечно, я им скажу это, и у нас диалог, и они понимают, почему я, например, это сказала, да, всем остальным, как бы, мне, может быть, все равно, будете вы верить или вы не будете верить. Абсолютно. Вот. Но я вам просто это говорю по-дружески, раз вы здесь. Значит, вам повезло, и вы уже получили эту информацию. Поэтому отметьте себе еще раз с 8 октября по 7 ноября. Можете писать включительно. Вот. И вот эти вот рекомендации, пожалуйста, их исполните. Вот дальше следующий месяц. То есть наш этот год вот с такой разметкой звезд, он до 3 февраля 2022 года. Вот это же самая разметка. Потом она меняется, звезды меняются. То есть до февраля месяца вы так и будете держаться рекомендаций вот этого юго-восток и север. Юго-восток и север. Два этих сектора здесь так и не жгите ничего лучше. Не зажигайте здесь камины. Мы не будем здесь жечь камин ни на Новый год, ни на Рождество. Не будем. Просто не будем. И все. Потерпим без этого камина. Или, может, придумаем что-то в другом месте, вот где девятка, где
северо-восток, может, мы там придумаем, поставим печку какую-то, чтобы это было не так грустно, да, потому что когда камин дома, ты хочешь, конечно, его зажечь, но когда камин дома у тебя на севере, то это грусть. И ничего хорошего это не дает 100%. А еще, когда там есть двойка звезда годовая, вот, то это не дает тебе в 10 раз, в 100 раз больше. Не дает в 100 раз больше, да, то есть отбирает в 100 раз больше. Поэтому все, мои дорогие, на этом у меня все. Пишите свои вопросы. Оставлю эту ссылку, найду, где взять видео, как мерить дома. Пока-пока.